Что сейчас в, вообще в, в вопросе переговоров с МВФ и кредиторами. И кредиторами, да. да. Ну, смотрите, какая ситуация. Опять, э, на сайте МВФ э, вчера вечером появилось сообщение ну, пресс-релиз, такой кратенький по Украине. Э, Почему-то его перевели на украинский язык, на русский. Наши средства совершенно неправильно. Абсолютно неправильно. Сейчас нашу ясность. Там написано, что а, ну, руководство МВФ приняло к рассмотрению отчет миссии, которая была в Киеве. Наши сразу пишут. Э, э, значит, МВФ доволен результатами, э, принял положительное решение. Где они прочитали Это эти ползу. две реальности или три, о которых мы говорили в начале ну. программы? То есть, смотрите, да, э, ну приняли к рассмотрению отчет. Это, ну, это же немножко не решение. Теперь То есть начинают рассматривать. Все получили? На счет, день, да, будем читать. На следующей неделе должен заседать совет директоров. Он должен рассмотреть этот счет. И я так понял, теперь появляется новая голубая боль. А этот кредит, это извиняюсь, вот этот закон с кредитами. Реструктуризация. Да, реструктуризация. Но даже если не брать этот закон с кредитами, э, что еще в этом опять пресс-релизе сказано? Они назвали почему-то, что есть проблемы по политическим заданиям. Они расшифровали, какие Они пишут, что все хорошо, будем рассматривать, но есть невыполненный ряд политических заданий, имеется в виду, которые, конечно, стоят в Б. Я так догадываюсь, скорее всего, это какие-то недопринятые законы или нормативка по борьбе с коррупцией. Потому что, понимаете, там же есть и политические как бы, вопросы. Все, что связано с налогами. что-то забывают. И они, конечно, очень обтекаемо, очень красиво сказали по поводу реструктуризации. Что реструктуризацию проводить надо. Они верят в украинское правительство. Мы сейчас имеем в виду всего долга, госдолга Украины. Да, но они верят. Там, давайте так, реструктуризация должна провести столько госдолг, который повышается на 1 января 2018 года. Это записано в марафон. можно не реструктуризировать. Но они как заявляют, что они верят э, Украине, верят кредиторам, надеются, что мы найдем компромисс. Но вообще МВФ очень так ну, вежливо этот вопрос занимает. Он не может как бы, э, вину переложить или на нас, или на кредиторов. Он и постоянно заявляет, что да, надо реструктуризация, но они не могут сказать, что ее и не надо. Понимаете, тут тоже, что, знаете, политика очень сильно них такая. По этой причине на следующий день должен совет директоров, и он должен или согласиться, со всем, что мы сделали, и дать деньги. Ну или взять паузу. Он имеет на это право. А вот э, ну, если вот можно... Сейчас... Греция сразу. Нет, нет, Греция чуть-чуть позже. В этом смысле 24 июля остается по-прежнему нашим рубиконом э, украинским. Сможем или не сможем э, выплату сделать по госдолгу редиторам, Украины 24-го. И все-таки то, о чем мы говорили в прошлой программе, что э, фактически назначена дата дефолта. Насколько это так? Ну, формально, да. Но давайте еще одну дату Рубикона. Смотрите, согласно со, со меморандуму, второй траш мы должны получить до 15 июля. Угу. Вот это потом рубеж, 24. Ну, формально, действительно, мы, если, ну, если мы не заплатим, или объявим э, мораторий, это будет согласно всех международных правил, дефолт. Кстати, это, украинские сейчас наши СМИ некую такую начали кампанию о том, что ничего такого страшного, нет, дефолт это вообще нормальная даже, даже приятная очень вещь, оздоровление экономики, это просто обнуление, все так хорошо, но мы помним, что может быть не все так хорошо после дефолта. Да? Ну, я, ну, скажем так, давайте так, я стою на позициях, что не надо здесь паниковать, я считаю, что мы уже живем в состоянии дефолта. И даже если Украина объявит дефолт, ну, что-то такое сверх неординарно не произойдет. А искусственная а... раскачка валютчиками и спекулянтами курса. Это будет... Нет, вот это будет однозначно. То, что будет раскачка, то, что курс может вырасти. Еще раз повторяю, курс после этого может опуститься. Потому что рас... сейчас будет масса. Ну поймите, действительно выжить валютные спекулянты захотят максимум с этого, это нормально. По этой причине кто попал, ну как бы, и как бы сути... не, не нормально, но естественно для них свойственно, да? Абсолютно.